Сегодня я вам подготовил хороший обзор. Мы разберем алгоритм диагностики кашля. Итак, что такое кашель? Это защитный рефлекс, направленный на очищение бронхов. Какие виды кашля? Значит, кашель может быть сухой, кашель может быть влажный, кашель может быть единичный, кашель может быть приступообразным. Но важно заметить, что дневной кашель, он больше присутствует при бронхите. А вот когда речь идет о пневмонии, чаще всего появляется ночной кашель. Антибиотикочувствительность может быть базовая, этот анализ стоит дешевле, и часто пациенты делают такой анализ подешевле. А есть расширенный спектр антибиотиков. Советую делать расширенный, потому что в базовом там будет 3-4 антибиотика, и, как назло, они будут резистентны к этой бактерии. Сегодня я вам подготовил